Всем привет, это очередной выпуск про IT персоны Сегодня у нас в гостях супер IT персона мне кажется, это Алексей Мась. Знайомтеся, Олексій Мась, розробник і стартапер, за більш ніж 20 років на українському ринку IT набув досвіду управління масою проєктів, таких як Українська банерна мережа, Позітів ЮЄ, Mail.ua, мейл ЮЄ, інфостор.орг тренер по стартапах психології та програмування, а також координатор однієї з найбільших it конференцій в східній Європі iForum. аксакал українського інтернету. А зараз він радник з цифрових та інноваційних. технологию компании Киевстар, так? Да. да и да. навіщо таким великим компаниям, как Киевстар, там инновационные технологии? В целом, советник по инновациям может быть у кого угодно, в том числе там, у президента э, там, Соединенных Штатов. Я думаю, да. что это неплохая это. И, кстати, некоторые люди, похоже, приезжали к нам. Ну, ну, ну. Вот. Но я в Киргизстане выступали, я, ну, там был хакатон, приехали с разных стран операторы, и, значит, те, кто объявляли мою должность, они объявили, что я советник президента Украины. Украины да. А потом так поправили, говорят, ну, Петр Чернышов же, Киевстар, это же технологическая, самая большая компания, самая известная. Значит, это типа, как технологический президент Украины. Ну, так, поправились. Но, в целом, какая-то роль я там есть. То есть Мне нравится, что это большой, большая какая-то сфера, много пользователей. И, э, в целом, как любая организация, как любое государство, достаточно забюрократизировано. И инновация как раз это то, что должно эту бюрократию вывести в какую-то энергетику, в энергию, в во взаимодействие пользователей, компании и прочее, прочее, прочее. И понятно, что любая структура этому сопротивляется. Там, Украина сопротивляется, даже Соединенные Штаты этому сопротивляются. Но вот а интересно, в старец, да, э это само собой, не будто так думаешь, там, должны быть инновации, какие-то новинки, там, чи еще что-то. Что самое? Чем самое? Выбираете какие-то новые вещи для компании, чи что? А, ну, второе слово, которое все любят употреблять, это digital. Связано с тем, что же в целом, это э, корпорация, которая помогает вам звонить. И, соответственно, ну, как бы, э, диджитальщики говорят, ну, типа, звонить – это труба. Uh -huh. Тру, так и так у нас, в обидно, труба, и, как бы, и, и это очень плохо, потому что, по сути, они говорят, ну, как, вы передаете информацию, но, в целом, пользователи не знают, кто вы, э, там, вы никак на информацию не влияете. Uh -huh. Но это и хорошо, потому что, если мы будем вмешиваться в ту информацию, которую пользователь передает, то это может вызвать некий резонанс. Uh -huh. Но э, понятно, что основные, э, основной капитал любой компании – это интеллект, какие-то инновационные разработки интеллектуальные, которые по позволяют пользователям взаимодействовать по-особому. И как раз ну, инновация – это и есть то, как вот пользователи вместо того, чтобы звонить, будут там, передавать сообщения, будут картинки. Они сейчас это делают. Но вот, э, и я а, на а, я, тоже, родные, тоже или... хотят в, в, в этой эту игре участвовать, но это хорошо, потому что там еще неплохое поле. Ну, то есть там то, что есть, э, те мессенджеры, что есть, они в целом ок, они, у них отличная доля, их тяжело подвинуть на самом деле, то есть непонятно, как мобильный оператор может их подвинуть Но при этом там это мы еще в начале пути, то есть Ок, пытание нет, про разумеется. Вот такие вопрос. Кейвстар передает наши все перемывания в СБУ там, или куда -то. Ну, вверх я это не знаю, но по-моему судя по тому, что по... <laughs> когда мы были айтишниками, были под прессом там МВД, СБУ и прочее СБУ скорее помогали нам, но при этом было известно, что операторов заставили все оцифровывать, там, сохранить и передавать. Ну, Если то можно нужно, да, по запросу, да. Но, но опять-таки, да, должен быть официальный запрос, и там в целом все понятно, вопросов как бы не возникает. Повертаючи все ж таки до истории, вас все ж таки называют Аксакалом, Чингачгухом, украинского интернета. Так это или Ну да, да. Это Денис Олейников, который потом со футболками. Да. За, за 10 лет до футболок Придумал такую статью по поводу ченнеджгук украинского интернета и сказал, что мать на интернете зарабатывает деньги Миллиарды Сравнимые с тем, сколько другие зарабатывают на наркотиках О -о -о -о. это неправильно, то есть он, <сих> там, он пытался там экономически просчитать, что мы э, слишком много берем за услугу Там у нас будет такой рекламный хостинг, то есть мы представляем хостинг плюс рекламу И он посчитал, что типа очень много и вот даже <сих> у, у, у оружейных баронов меньше. И mm -hmm. типа что, ну, и ну но, но, но как раз в, в этом же и состоит фишка с инновациями, потому что инновации это то, ну на инновациях все зарабатывают там в 10 раз больше, чем на обычной связи. Поэтому там WhatsApp, стоит столько, сколько там огромный мобильный оператор, Судя из того, что вы работаете на Киевстар, вы себе пару миллиардов не заработали, так бы сидели бы где-то. Ну не, миллиарды мы не заработали. <laughs> ну и в целом. Наїзд Олені був там не сильно обоснован. Ну, тому що по факту там в той момент більше тратили, ніж зарабатывали. То ви тоді створили українську мережу, так? Це були перші варіанти для зароблення грошей власникам сайтів. Тому можливо і були такі думки, що не ну ми створили сеть, а потім ми з неї здали до сервіс, коли називається рекламний хостинг і оленів. Ну, в целом хороший способ для интернет-журналистов с кем-то познакомиться – это поругаться. А вы захалибаха то чего сделали? Вы сделали водило? Нет. Вы сделали Инфостор, пиратский ну, дороже, да. сайт. -са Самый известный был Инфостор, который мы, мы позиционировали как народный сайт, но э, ругали как нас как пиратский. Ну и э, в целом мы хотели, кстати, вот похожую схему, как МегаФон сейчас э, э, ну, сделала. Да. да, то есть мы мы ее обр... ходили на переговоры, но потом как бы э, в итоге все закончилось каким-то, я бы назвал, скорее, политическим наездом, поскольку, ну, там, истоки этого наезда, они скорее политические, чем бизнес. То есть вы такие стартапер знанный, можно так высказать. Вы, взагалі, стартапер или бизнесмен, все ж таки? Ну, я считаю, что я стартапер, потому что мне менять мир интереснее, чем зарабатывать денег. Ну, то есть мы так или иначе заработали, заработали меньше двух миллионов, но ну, больше одного, где-то там, вроде. И большую часть потратили, опять-таки, на инновации опять. И вот смотрим, сейчас взойдет или нет. Ну, просто потому что... Ну, менять мир интереснее, чем зарабатывать деньги. Я деньги воспринимаю, как вот, ну, некий ресурс. Самые крутые инновации происходят в самых простых вещах. Вот там сигве который не взлетел. Ну все, они просто пытались, не знаю, самокат переделать. Ну, — в принципе, Просто самокат, так. который стоял. — Ну, ничего. — очень... И они не смогли, потому что слишком инновационная штука была. Ну, то есть любая инновация — это, по сути, изменение ментальности. То есть, основные деньги находятся не в технологическом продукте, а в сознании потребителей. То есть, ну, вот, сейчас э, э, одна из известных украинских персон сказала, что вот Почему все открывают одни и те же там кофе кофейни? Да. Yeah. Но а по факту просто потому, что люди к ним готовы. Ну то есть люди mm. начали покупать ah. кофе, и на, они на и намного сложнее подготовить аудиторию, то есть Сигвей сделать отличный продукт, очень дорого, к сожалению, и не смог аудиторию подготовить. Т.е. вы до того, что еще люди до чего-то не готовы, и с часом прийдет то, что нужно. Да, поэтому мне очень приятно, когда корпорации хотят ну, поменять, потому что они с большой аудиторией работают. Эта аудитория, она из-за того, что она очень большая, она, она очень инертна. И если мы сможем сделать инновацию, которая там, поможет бабушкам в селе что-то делать удобнее и прочее, это, это будет очень круто. Это да. будет круче, там, возможно, чем Сигвей. До речі, ви ж в принципі такий конкретний айтішник. Ви програмер. Бодеро. Да, да, да. Я ну, буквально програмувати, що... я од із останніх достижень програмую на Objective-C. и на свифте. Ну, на объекте все просто я там несколько больших проектов написал, Ну, для а меня это белый дым. Да. ну, это я, вообще, две, две, системы, на которых пишут на айфоны, айпэды. Ну, я считаю, что очень, ну, как бы, ну, нужно не отрываться от, там, от земли я, и уметь что-то делать руками. Так я до того, что вы один из тех, кто смог в себе сосредоточить и і... Кодера програмера, який може придумати якийсь стартап, продукт і так далі, і бізнесмен, який може його просунути. Тобто зараз в нас проблема є в Україні. Ви знаєте, що дуже багато стартапів. Вау, але він програмер, кодер, бо там придумав програму і думає, чого далі нікуди не йде. І далі вже приходять цілякі там Ventures Capital та тому подібне. Добре, що вони допомагають. Як ви, до речі, до цього ставитесь? Ну от основне. Основная проблема у стартапов, то есть я же вот в стартап-нетворке порядка 10 лет уже там на борде, ну то есть оцениваю проекты, mm -hmm. помогаю отбирать, тут я в Киевстаре, игрушку акселератором, я проектов много видел, mm -hmm. э, стартапов, ну которые защищались и потом видел, как они развивались, не развивались, mm -hmm. там как они выступали пятый раз, это уже часто пятый раз, всем на первый не похож, кстати. Mm -hmm. Но основная проблема, которая в целом говорит, что стартап, скорее всего, загнется, это когда у них нет технического директора, ну, CTO. А И когда они говорят, что CTO нет, CTO, то, да. обычно там знающие люди говорят, ну, типа, идите. Вот. Ну, но может же быть иначе, да? разные проекты, где CTO не потребен, или CTO всегда потребен. Ну, не, ну, ну, те, кто приходят с запросом на нужен CTO, им CTO нужен. Большинство стартапов, да, технологические. хотя очень много стартапов в Украине есть, в том числе там для детей. То есть в основном мы... все же такие продуктовые какие но, стартапы. Но, но большинство проектов в Украине они ну, связаны с программированием. Почему? Потому что именно такой проект проще всего выдвинуть на запад, ну и проще дистанцироваться, потому что по факту, ну почему у нас нет физики? Вот я, допустим, радиофизик по образованию, а физики у нас нет, потому что там. В радиофизика стоит там, миллиард долларов или несколько миллиардов. Mm -hmm. И непонятно, как окупится, у нашей страны идеях нет, и все свернулось. Yeah. Очень тяжело инновации железячные делать в Украине, потому что базы нет. Ну, к сожалению, там, ну, мы не можем делать автомобиль. Ну, а э, инновации компьютера можем. и э, Ну и понятно, что тут нужен какой-то технический специалист. Э, потому что, э, ну, если вы будете делать автомобили, вам тоже понадобится вам десяток специалистов. Mm -hmm. Но. Ну вот, примерно представим, что вы делаете автомобиль, а по, -по, по, автомобилю у вас никого нет. У вас есть идея. И вот это примерно так выглядит стартап, который у нее есть Ну, поэтому надо разбираться на том, хорошие автомобилисты люди, умеют разобрать автомобиль. А что за стартап, какой есть просто сайт, какой удобный сервис? Навещу там сетю. Не, ну понятно, что... Ну, ну просто варианты, зрозумело, да. Нет, ну там, чем стартап отличается от бизнеса обычного? Тем, что Стартап что-то ищет. Он хочет найти новую бизнес-модель. Uh -huh. И поэтому есть просто сайт или просто, просто ларек, Это uh -huh. не стартап, это бизнес. Uh -huh. Ну, как бы обычный бизнес, там, создать uh -huh. магазин. Uh -huh. так, да. Ну, поэтому, когда вы что-то меняете, то по-хорошему вам в этих изменениях нужен кто-то. Если вы что-то меняете в интерфейсе, ну да, вам нужен там мега-специалист по интерфейсам. Так, ну-ка, давайте еще денег-то где формулу успешного стартапа. Но у меня есть своя там, патентованная формула это концентрация, энергия и свобода. Mm. То есть концентрация вы должны, вот то, что любит говорить, стартап одной функции, знать, в чем ваша фишка, и желательно, чтобы она была одна. То есть, mm -hmm. если у стартапа там 10 фишек, то они не сыграют. Вам mm -hmm. нужна одна, но которая играет. Она вот такая пропрацованная... Браво, ну, на, ну в которой вы разобрались. Mm -hmm. Но ну, вы в десяти не разберетесь. Так. Энергия это вы должны вовлекать аудиторию. Я считаю, что там, без вирусного маркетинга это не стартап. Мы в основном там Инфостор и украинскую и украинский портал Айфорум все запускались с вирусным маркетингом. Когда люди начинают вместе создавать ценность. Вот это, кстати, вот инновация. Это когда люди вот есть корпорация Киевстар, есть пользователи, и когда они начинают в Киевстар вкладывать свою ценность, и вот Викиномика это называется, и вот как раз энергия то, как вовлекать аудиторию, а свобода это вот инновационность. То есть у вас может быть э, мега э, одна идея сфокусированность. Второе, вы вовлекаете аудиторию, но в целом ничего нового не делаете. Вам будет тяжело, но ну, потому что э, любой инновационный шаг позволяет сократить путь. позволяет найти там брешь в среди больших компаний, то есть ваш маленький проект вы должны пробиться среди больших многородливых компаний. И для этого вам нужна скорость, свобода, и вот без свободы стартапы не создадите. Дякую. Ще таке питання. Ви колись були причетні до створення цього форуму? Ну, я ще... і зараз, да, один із соорганізаторів, координатор, от він досяг своєї мети, навіщо він був тоді, от тоді й форум, зараз айфорум, ну, крутий проект. Ну, Во-первых, iFORM мне очень нравится. Я считаю, что за последнее, что мы делали, это один из тех проектов, который греет душу. Я, Я считаю, хотела, что да, да. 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 Во-вторых, он создавался очень спонтанно. На 10 лет украинской баннеры мы хотели провести день рождения. <свят> и, но он как-то начал расти, дорос до 300 человек, там уже какие-то группы да. начали планироваться выступление групп, это должно было быть в докере, Мэтт должен был выступать, с которым мы дружим. Мэтт мы, а так и не выступал ни разу на моей форуме это из курьеза, но они ходили, я их приглашал неоднократно. Но с учетом, что... Вы э, решили, что э, все это как-то сильно про нас, день рождения, но так как люди готовы приходить и хотят общаться, то давайте делать форум. И вот, договорились с Альшанским вместе делать форум, Альшанский при этом заболел, и за три недели я там в поту и мыли форум поднял на 1200 человек. И Альшанский говорит, о, отлично, <laughs> получилось. Потому что, но при этом, как бы, имена Мирохоз сильно помогли, опять-таки, по поводу корпорации, тем, что ну, помогли все это организовать. И сейчас я считаю, что Катя Целегородцева, которая форум этот ведет, она там вот организационная. У меня как специалист потому что это мы самый большой форум в Украине, Мы даже там в книгу рекордов Украины вошли. И вроде бы даже мы самый большой форум в Восточной Европе. Наступный, де буду проходить на ВДНХ. Но uh, ну, не думаю. факт. Та но мы. Я в том, что как раз тот человек, с которым мы договаривались проводить на МВЦ, он потом ушел на ВДНХ. Я сам не знаю, остался он или нет. По-моему, нет. Ну, вы пора... зараз просто робите Кейс Старс, в ВДНХ акселератор, а, да, да? Да, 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 у нас там акселератор. Телеком акселератор. Часть ВДНХ ТЭЧ. ВДНГ ТЭЧ это как бы большая инициатива, mm -hmm. а акселератор телеком это стартапы вместе с телеком пытаются создать новый бизнес. Да, mm честь -hmm. Ну, мне, мне очень нравится, я считаю, что это один из лучших проектов Киевстара, на мой взгляд, и один из лучших акселераторов в Украине. Это уже как бы немало. Mm -hmm. Теперь мы должны найти один из проектов, который у нас есть запустить, желательно вместе с Киевстаром, ну или хотя бы просто, чтобы они там сольно, там один есть проект из 11, который хочет сольно, mm -hmm. но при этом э, э, все это очень интересно, потому что э, позволяет пообщаться с одной стороны с проектами внутри э, стартап-индустрии, с другой стороны внутри телекома, в том числе мы там вот, наш, в ТАП-квартире рассказывали про наши проекты, Так, повертаючись до аксакальства, ви як людина, яка бачила Лушанського молодим, хотів Я не бачив не, не, не Очанського молодим, тому що ми в цьому познайомилися з ним ви, поздно. Я про, те, що ну, хот... зараз, я про те, що хотів би запитати, як ви взагалі вважаєте, що заважає українській ІТ-індустрії зараз рванути. так мова? Чи це все, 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 все взагалі нормально? Ні, все насамкінець. Який вже... стан української іт індустрії зараз. Як ви думаєте? Ну, я б скажу, що ніж хорошого. Но ну, ну, связано с чем? У нас очень много, там, тех, кто просто копает, там, с лопатами э, на аутсорс, и, да. и в целом вообще очень грустно. Есть э, какая-то сколько стартапов, которые постоянно едут, То есть мы э, стабильно в силиконовую долину э, отсылаем свои стартапы, при этом у нас еще остаются но новые. Но э, сам этот баланс не очень, как бы, стабилен просто потому, что э, в Украине есть много угроз для стартапов. Э, Западные компании боятся создавать сюда нам инвестиции. инвестиции. Они считают, что мы. А местные часто дают тоже, чтобы компания уехала. Ну, то есть, э, многие готовы профинансировать. У меня вот друзья продавали в бьюдо, сказали, а тогда они еще во время Юну, Юнуковича продавали. Дело в том, что мы с Юрем Устенко, который вот был директором во время продажи, mm -hmm. и он с Анчишкой на его создавали, э, у нас был общий диплом на тему, он тоже радиофизик, на тему распознавания изображений. Ну, потому что радиофизика это же РЛС, военка, нужно распознавать цели. И мы нашли, пошли с Юрой вместе искать, нашли единственную лабораторию ну, программной, где мы бы занимались не физикой, а уже с программированием. И как бы туда пошли. Но там Google-породна не наша разработка, а разработка Института кибернетики. Но так как Юра долго этим занимался, и кандидатскую защитил и докторскую, по-моему, могу могу сказать. То он как бы в этой теме вот не только вот вошел в пятерку компаний мировых, которые лучше всех что познают, и поэтому что Google еще... их и еще Что делать, чтобы не отъезжали? — Ну для этого нужно, во-первых, ну как бы построить государство Украина. Вот к сожалению или к счастью другого выхода у нас нет. Ну то есть нужно, чтобы оно как минимум там было цивилизованным, с судами, ну не и с судами, а с судами, с нормальными прокурорами, не теми, которые там, в общем, денег хотят, а которые хотят закон. И пока, ну тут, тут практически демонтировать нужно там 99% всей этой системы, и непонятно пока мне, допустим. Несмотря на то, что нет, я нет. там в политический процесс тоже как-то вовлечен, но и сочувствую там многим партиям и прочее, и прочее, и прочее, но вот мне непонятно, как можно реформировать целую страну. И, ну, может быть, я вот сейчас в Киевстале научусь <laughs> и смогу и страну реформировать, но даже в Киевстаре тяжело. Так, мне было интересно, это был Алексей Майс, это был Дмитро Федорович и персона, дякую.